Показываю мой вариант реставрации. Когда начинает образовываться лыска в месте зацепления храповика на шестерне и на самом храповике, вот прошу токаря, чтобы он торцанул эту плоскость. Также применяю такую же технологию на вихре и вот здесь на Нептуне. То есть это просто с торца убрано, допустим, 2-3 десятки совместно с обоих деталей, чтобы здесь снова острота появилась, где входит в зацепление сам храповик, а сама рабочая полка, где воспринимается нагрузка, она не страгивается. То есть углероженный слой, он остается заводским и на храповике, и на шестерне. И так продолжается жизнь этого узла дальше. Но, повторюсь, это при незначительном износе. Когда уже большие повреждения, конечно, это все уже выбрасывается.